Посмотрите, я выехал на реку. Едем далеко. Наверняка сегодня будет дождь, а он уже начал крапать. Пойдем посмотрим, сколько налимов поймаем сегодня. Ха-ха-ха! Первый пошел. Маленький, но ничего. Первый налимчик. Вот такие налимчики хороши в ухе. Рыбачу на 4 удочки. Раз. Два. Три. И 4. Вот так вот. Я думаю, что это его и отпущу пока. Сейчас придет в себя и поплывет. Ну что, вытаскиваю якоря и едем домой. Опа! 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 О, какие якоря. Фух. Так, оттаскиваю сзади. Так, сначала весла поставлю. Так, это сюда.
что плывем домой. До дома где-то, наверное, минут 25-30 плыть. Я сегодня без мотора. Не стал одевать, потому что шел налегке. Решил немножко размяться. Маленький налимчик сегодня клюнул. Ну, да, еще было пару поклевок, но это такие были совсем поклевки, даже не поклевки. Налим потихоньку просыпается. Ну, очень что-то потихоньку. Надеюсь, что в скором времени мы порыбачим. По-хорошему порыбачим. Ладно, буду со всеми прощаться. Сейчас у нас 23 часа. Я еду домой. Поэтому, как говорится, всем сладких снов. Удачи. Всего хорошего.